Это был Куран моей биташки, Алланы рахметіне олсын, Мергубе Бита, рожденная в 1870 году. В моей Бита Коран попал от ее родителей. Она была крестьянка, занимались в Албате выращиванием табаков, садоводством занимались. Она жила в Албате по улице Колхозной, 20. И когда было выселение, она взяла этот Коран и при выходе упала на землю, плакала, взяла в платок земли крымской. И с этим она с родиной распрощалась. Ей этот Коран попал от ее родителей, а от нее после ее смерти этот Коран моей маме остался, ее дочери, моей маме. Вот. И мама читала в Кургане этот Коран, а потом после переезда в город Черчик и в Черчике по пятницам читала Коран. И от нее уже, когда мама моя уже скончалась, этот Коран попал мне, достался мне. Здесь написано, что этот благородный Коран, напечатан этот благородный Коран после проверки 2 шейхов, а также в типографии Терджиман на пожертвование Исмаила Бея Гаспринского, владельца газеты Терджиман. В 1910 году по Григорианскому календарю, а по мусульманскому календарю 1332 год хиджра. В Бахчисарае, в Крыму. Бисимаху поюхаду бин наваси валя кудам фабияля и раббикума тукадзибан. Я его читаю, периодически читаю и сравниваю с современными Коранами. Там графика, здесь графика и огласовка точно такая же, как в современных Коранах, которые продаются у нас в мечетях. Этот Коран для меня как что-то святое, поскольку с этим Кораном связана история, как связана наша вся история. И Коран этот пережил ту же трагедию, что и наш народ. Вспоминаю свою бабушку, своих родителей, всех умерших и родственников. Я рассказываю детям, значит, мы не все вечные на этой земле. После меня этот Коран, чтобы хранили мои сыновья и внуки.